вся страна поражена. Татьяна Черновол умеет питаться воздухом. Татьяна Черновол сейчас главный антикоррупционер страны, глава антикоррупционного комитета Украины. И Татьяна заработала за год чуть больше 200 долларов, а вся ее семья заработала за год чуть меньше 1000 долларов. Вся семья за год, имея дом, детей, машину. Можно попытаться объяснить. Танюша она, хоть она очень принципиальный человечище, кремень, была вынуждена получать зарплату в конверте. То есть, грубо говоря, она и ее работодатель обворовывали бюджетников, детей сирот, детей инвалидов. Это из-за них больницы недополучали финансирование, но ну, оставим. ну это же капля в море. Все так живут, правда? Все так были вынуждены делать. Но давайте подумаем, а где она могла получать эту зарплату в конвертах? По-темному. В двух местах. Это ресурс «Левый берег» Сони Кошкиной, и это ресурс «Украинская правда», та самая, Алены Притулы. Э, два ресурса, которые, грубо говоря, рвут жопу за бюджетников, э, рвут то же самое место за борьбу с коррупцией, да, выводят на чистую воду эту банду, которую, слава богу, уже отодвинули от власти. Еще один момент. Танюша предлагала Сошкубилому, когда он еще был жив, 20 тысяч долларов, чтобы он куда-то исчез, то есть заработную плату свою за 100 лет безупречного труда. Что мы имеем в сухом остатке? Мы имеем два ресурса, которые так много рассказывают о европейском стиле жизни: стремятся в Европу, да. Украина, у нас там европейский путь, при этом не платят налогов, обворовывают а собственный народ, обворовывают а собственную страну. И имеем главного борца с коррупцией, коррупционерку. Есть украинское слово, как бы добились, но оно более емкое, сдубулы. Так вы сдубулы.